Всем привет, дорогие друзья, с вами Михаил. И сегодня, я точнее вчера купил Five Nights at Freddy's. Я не знаю, что у меня... Ничего не делает. Я не знаю, что у меня нашло. Подождите, я отъезжу назад, мышку поставлю на ногу. А то у меня, знаете, как с такого? Вообще. Game continue. он в робота превращается в общем знаете э, я очень боюсь реально хоррор игры проходить но это будет в общем мое первое прохождение я думаю я справлюсь хотя бы с первой с первыми двумя ночами давайте начнем э, короче надо 120 долларов в неделю но вообще нас э, хотят надолбать э, потому что я не понимаю как за такие маленькие деньги можно работать тут где вас просто убивают э, я реально не понимаю что я хочу. Так. Так, попа дайте. Пираты. Ну, вообще, пока все. Как это Ну, что там поет? Я не знаю, Так. Ну, блин, мне реально просто страхован если хотите, пожалуйста, если вы хотите, чтобы я дальше проходил такие нехорошие игры, лайкайте, естественно, видео и пишите мне в комментариях. ну достаточно только написать, а вот лайки мне вообще на них пофиг, потому что не главное это лайки. они, а они все так стояли. робот, он это пасхалка на какую-то игру, я не помню, мне просто друг рассказывал. это жопа происходит, что там написано? Sorry out of order. я не знаю, что это значит. Ну, сори, естественно, извините, блин, у меня еще кот сзади ходит. Я сейчас обосрусь, если он ä, запрыгнет на мой стул или на шкаф какой-нибудь. У меня просто вся спина это Вся спина уже, блин, дрожит. Ну, вообще надо тут шутить, так что я буду немножко выражаться иногда, ну, виситься не матом, а просто такими словами, типа там, эй, ты быдла, иди нафиг, все такое. Свет иногда очень долго работает. Что-то нам, кстати, везет очень первую ночь, хотя еще час не прошло. Вот один АМ уже, один час, значит, прошел. У меня у друга также первая ночь была, просто, просто все стояли и все. 80% это фигово. Можно, в принципе, закрыть дверь у зайчика, который меня пугает. Что это было? было вот такие вот фини я... нафиг на вот так вот и все знаете как я боюсь я вот сейчас когда появляются эти рожи перед экраном <связывая> <связывая> кот тварь взял мои ноги как это типа поклать меня это Ой, я просто обосрусь если пройду первую ночь Блин, мне реально, я даже не верю, то, что я сейчас вот в это играю. Ну, за пиратами, ой, за лесой, ну, волк, я буду его называть волком, как куплю. В принципе, мне так поудобнее, он как-то больше на волка похож, чем на какую-то лисичку не робот. Что у нас там вообще стоит? Какой-то... Что-то они не хотят вылазить, но это нам э, хорошо. Кстати, бывает, вот Мишка прямо отсюда так вылазит. Ну, то есть, э, у вас даже тут нормально все. Дети твари. Ну, не помню Ну, чтобы волк. Ну вот, а обычно с четвертой до пятой ночи волк все время убивает вас. Кстати, если я сдохну, я сразу выйду из игры, потому что еще раз я не хочу, чтобы на меня орала. Пока никакого хоррора не будет, Я думаю, первую ночь пройду, потому что у меня бандика мало записывает, потом еще как-нибудь запишу. Просто, знаете, реально, ну, я просто не могу играть в, в, такие игры. Мне просто очень плохо стоит. Вы, кстати, меня, наверное, плохо слышите. Понятно, я от стола вообще отъехал к, к кровати. Нафиг. Что, знаете, как я боюсь? Все, короче, так ждать будем. Э -э, в некоторые ночи можно просто дверь закрыть, правда, ну вот в последние ночи везде. Но правда, Энергия может очень быстро истратиться. Тут все. паутинка там какая-то. Вентилятор. Слушайте, все есть. Это пока вообще не хором сейчас. Скажу так. Ну, если честно, я до этого обосрался, когда включил просто файл на спрей, у меня просто звук на максимум стоял. Там как началось, так резко. Я съехал со стула вообще, подумал, что то уже меня кто-то наскримерил. Да. Вот, кстати, на том постере, это, Каркуша, она похожа на какого-то тролля. О, нет. Иди в жопу. Когда она будет выбегать, я и закрою все двери, и все. Можно, можно пока открыть дверь. Главное проверять их всегда. Ну вот у меня у друга точно такая же ситуация была, когда мы купили. Вот Волк торчал, и а они тут все разинули рот. Точнее заяц, вот заяц, он все время уходил, потом приходил. Просто, то есть подходил э, вот сюда вот и обратно уходил спокойно. Да реально обосрусь, если Волк выскочит. Нет, э, Волка я не боюсь, я боюсь больше всего зайца и медведя. Хотя я всех боюсь сильно боюсь. Что эти твари, блин, достали. Кстати, бывают, у меня могут быть такие, наверное, случаи, когда будет какая-нибудь ночь. Я, значит, например... 3 АМ. Все, надо энергию экономить, то я сейчас еще проиграю. Волк-то мы по любасу слышим. О, 4 часа. Можно проверить один раз. Оп, все, заяц сейчас. Извини, зайчик мне придется закрыть дверь. Кстати, начинаем мы не со 100% энергии, а 99%. Меня это не устраивает даже, знаете, понимаете, я такой человек. И карпуша нет. Вот у нас. Тут у нас карпуша вроде. Ну, 5 часов будет, я что сделаю. Волк уже что-то там подвился. Вот этот Варя, реально близко. У меня дверь закрыта, все нормально. Ах. Сейчас ночь пройдем эту а я выключу запись, потому что Ах, я всего боюсь. В у мне, кстати, все время камера вырубается. Ну давайте 5 часов уже, а? что не, не, хочешь у меня 5 часов убать. Если запись закончится, я сразу и заплю выйду, потому что, знаете, как вдруг запись закончится, я такой случайно камеру открываю, у меня кто-нибудь прыгает. Ну и не жить мне. заяц вообще где а вот где он там стоит думаю мы не проживем так что мне придется открыть дверь все короче я просто буду сидеть сейчас и все ничего не рубать блин ну вот что с вами я хочу поговорить. Я хочу поговорить вам о своих друзьях тоже, канальщиках То есть один друг у меня снимает без звука, правда, его уже лицо, наверное, видели, когда он играл в Face Ring. Ну и есть Flex, который скоро купит новый микрофон и будет уже дальше снимать видео. А есть Даня. Он, короче, снимал, снимал, недавно все забросил. У него было 30 подписонов. У него все отписались, сейчас у него 20 подписонов. И теперь сказал э, давай делай видео если э, сейчас процентов закончится ура ну в общем всем спасибо за просмотр дорогие друзья с вами акалы у меня знаете извините у меня просто кот тут кот он прыгнул ко мне вот сюда рядом и, и я обосрался ну и в общем э, слушайте так друзья если хотите чтобы я проходил еще другие хорроры. Ой, лагает. Вот. Э, то пишите мне в комментариях.